Так, добре. А скажите, как вкласти людине, яка, ну, занимается бизнесом, она не розуміє в искусство? как вкласти гроші так, щоб, по-перше, він дивився на картину, отримував задоволення, и при цьому, щоб вона зростала в цене? Ну, понимаете, тут вопрос вопрос какой? Поскольку Украина сейчас находится в тяжелом экономическом положении, а все художники обычно ценятся у себя на родине. Любые художники, ну я уже не говорю там о первых именах, которые там международные там, признанные художники, они ценятся у себя на родине. Поэтому <с finish> вопрос такой, когда мы будем богатыми, <с тогда <с мы будем <с понимать, что такое по-настоящему ценное в искусстве, ценное в живописи. Но если вам что-то нравится. Ну, покупайте то, что нравится, не покупайте то, что, то, что совсем такое. Ну, просто очень много э, художников, которые мне нравятся современные. Но ну, я там, допустим, вот Толик Варваров, я его знаю уже сто лет. Я знаю там окружение этих художников. Он мне нравится, я его работы покупал еще очень давно, когда там вообще о нем никто не знал. Вот. Но молодец, идет, выставки идут, да, выставки, и он будет стоить денег, потому что он философ в душе и в mm -hmm. этом. И его там второй напарник был, кто Катеринюк. Катеринюк. я его тоже знаю, кстати, очень уже Он работал, он Да, Но я не знал, он как художник, вот это у нас реставрация занимался, брат его занимался мебелью, Вот, поэтому молодцы, хорошие ребята, умеют, делают. Единственное, что у хороших художников э, масса украинских художников, у которых мало материала. Mm -hmm. Вот они написали там 300-400 картин за свою жизнь. А Глушенко написал 10 тысяч. Понимаешь, mm -hmm. разница. Вот я говорил Шевкуненко с Александром Васильевной. Говорю, Александр Васильевна, ну как так? Она говорит, Александр Васильевич, писал даже на туалетной бумаге. Где хотела, где угодно. Садился, писал, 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 писал. А я говорю современную художу, сколько у вас работы. 150. Ну ступися, да, дальше что? Ну и что, и кому это все разошлось? И очень много учеников Шавкуненко там, которые, у которых было там по 200, по 300 работ. Они многие даже по музеям разошлись, но их на слуху нет, понимаешь, хотя вот ЦИОН у него великолепная художница была. И у него там куча учеников Шавкуненко, школа целая была, понимаешь? Вот. Но даже тоже Пламенецкий, великолепный художник, все, но мало работ. Мало работ настоящих. И, мало кто, и, и получается, когда работ мало, и выставляется мало, невозможно раскрутить. Mm -hmm. Поэтому, да. Тоже Шайвазовский, у него 5 тысяч картин 6. да. да. А тут да, они часто указывают, ну, у меня 30 картин, давайте работать. Ну, да. я понимаю, что мы не допоможем один одному. Ну, конечно, потому, что нет, не да. Не